этот сама будет и я. Чисто помешивай. Раскидать на пол. Даже две. Последние дровишки. Тащите дрова, ребят, пожалуйста. Остатки Кто-нибудь было. спилите это дерево. Даже палку укоротили, я смотрю, для которой была. Это другая палка. А это другая тоже. А нет, а вон лежит. Тогда можно ее сжечь, раз есть лишнее.